Здравствуйте, друзья! Итак, небольшой видеообзор Haval F7 с пробегом более 2000 километров. Вот на табло обозначен пробег. 2222 километра я на нем проехал. Что я могу сказать об этом автомобиле? Ну, во-первых, не верьте анти-хайвейловской пропаганде, которой полно на YouTube, да. Я когда эту машину выбирал, посмотрел довольно много роликов, где этот автомобиль уничтожается всяческими бредовыми, причем методами. Ну, например, кому-то не нравится вот этот вот винтик, не знаю, видно, нет? Здесь вот винтик за рулем. Вот кто-то говорит, что он, когда руль поворачивается, портит внешний вид. Я не знаю, это просто не найти больше до чего докопаться, что ли, или чего. Вот. Кто-то говорит, что плохо работает этот самый роботизированная коробка передач, что идет рывками. Ну, ничего подобного. Да, бывает на поворотах она слегка рвет, как и любой робот, как в принципе и любой автомат. Да, чуть-чуть. Вот. Кого-то это сильно напрягает. Ну, я не знаю. Это уже, наверное, крайне избалованные люди. Они, наверное, хотят машину заплатить 2 миллиона и получить машину за 8. Да, такого не бывает. Вот. Из тех недочетов, с которыми столкнулся лично я, они есть, но, на мой взгляд, незначительные. Сразу подчеркну, что машина мне очень нравится. Ездить на ней комфортно, приятно. Едет она убедительно. Вот. Недочеты могут быть в любой ситуации, с любым автомобилем, даже дорогим, ну, как я считаю. Вот. Плохо, не всегда срабатывает сенсор. То есть тут особенность автомобиля в том, что ты можешь открыть дверь с ключа, воспользовавшись ключом, вот, как обычный автомобиль. А можешь открыть дверь, нажав на сенсорную кнопку, которая находится непосредственно на ручке. То есть, когда ключ от автомобиля находится у тебя в кармане, тебе не обязательно нажимать, доставать ключ, нажимать на кнопку. Тебе достаточно подойти к автомобилю, взять за ручку, и он откроется. Вот эта функция срабатывает не всегда. Почему-то, не знаю почему. Я еще не был на техобслуживании, этот вопрос им задам. То есть она бывает, что она лажает. Ну и закрывается замок, соответственно, можно также закрыть, да, нажав на другую кнопку, которая тоже на ручке расположена. Вот. Бывает, да, бывает, почему-то сенсор не срабатывает, приходится касаться до него еще раз и еще раз. Вот, в итоге иногда даже приходится доставать ключ и открывать машину с ключа. Вот. Серьезно ли это недочет? Я считаю, что это фигня, которая даже разговора не стоит, потому что я думаю, меня это не напрягает никак. Я думаю, я приеду в сервис и там эту проблему решат. Вот, еще что, вот я сейчас нахожусь в гараже, чтобы вы видели, да, вот. Я нахожусь в гараже. Я сейчас тронусь задним ходом, выезжая из гаража. Мороз на улице 20 градусов, минус 20 градусов. Вот. И поначалу, когда на спуске именно, почему-то, когда спускаюсь, да, я притормаживаю и скрипят тормоза. Именно вот в начале. Потом, когда едешь, они никогда не скрипят. А именно вот когда я спускаюсь после мороза, они начинают поскрипывать. Я думаю, это связано как-то с морозами непосредственно. Вот. В принципе, из недочетов это все. Ничего больше предосудительного об этой машине я сказать не могу. Все остальное очень замечательно, очень приятно. Пока что 2000 километров проехал, одно удовольствие. Приходишь домой опять, ложишься спать, встаешь и жаждешь огромным желанием снова сесть за руль.
Так что думайте, те, кто думает покупать Хаву, думайте, сравнивайте, анализируйте. Я думаю, за ту цену, которая представлена на рынке, это одна из лучших машин.